Друзі, усім привіт! Ви на каналі Астрофеномени. Сьогодні разом із нами буде спілкуватись відомий астролог Влад Рос. Тому на всі ваші питання, які ви залишали в коментарях під нашим відео, ми, звісно, ж, дамо відповідь. Ну а ви не забувайте підписуватись на нас, ставити лайк, вподобайки, і, звісно ж, задавати ваші питання, адже на найцікавіші з них ми будемо відповідати в наступних ефірах. Напевно, не сходить просто із уст обговорення на рахунок того, чому все ж таки Сідзіпін прибув до Франції про що говорили? А, власне була яка його ключова мета? Зрозуміло, що не про все якби пишуть у медіа однак хочеться почути дуже вашу думку. А саме головне Сізіпін приїхав значто во Францію. А, ну, для своєї економіки в більшій степені, щоб китайські товари далі прекрасно йшли. Значит, во Франции, чтобы особенно электромобили пользовались большим спросом в Европе, в том числе и во Франции. Да. Ну, и, конечно же, в обратную сторону будет отправляться не только алкогольная продукция Франции, но и многое другое. Потому что очень серьезным образом там пользуется вина Франции, особенно бунгурская большим спросом в Китае, да. Ну и теперь же и там еще и коньяк будет продаваться. Ну, конечно, самое главное, для чего приехал, значит, Сизельпине во Франции с точки зрения Макрона это обеспечить мирные Олимпийские игры, потому что Макрон боится, что будут массовые теракты в Париже, во Франции 26 июля начинается Олимпиада в этот день как раз состоится открытие и вот только Сизельпин может предотвратить срыв Олимпийских игр, которые просто необходимы для Макрона, для поддержки его РНМ, да, ну и самое главное, конечно, Макрон хочет устроить капитуляцию Украины, да, то есть по тем границам, по тем территориям, на которых сейчас находится Украина, то есть объявить летнее перемирие. Ну, чего не очень хочет наша страна, поэтому объявляет формат Люцерна, да, переговоры 15-16 июня, мирный план, да, свой, украинский. Но с другой стороны, конечно же, и уже со стороны Салливана мы слышим принуждение китайцев все-таки усмирить российского медведя, зверя, да, чтобы он все-таки пошел на перемирие, но медведь, как мы понимаем, не хочет этого и уже начал опять угрожать тактическим ядерным оружием. Поэтому Блинкин сказал, что в 2025 году они предоставят все необходимое оружие Украины для контрнаступления и победы нашей страны, если Китай сейчас не настроит Российскую Федерацию на перемирие, такое необходимо для Макрона прежде всего, и такое необходимо для Шольца и для всей внутренней его, Потому что они уже боятся одного посыла значит, бандита из Кремля, да, что вот мы завтра вас закидаем тактическим ядерным оружием, и уже мы начинаем готовиться к этой войне. В общем, план такой, остановить значит, войну в Украине, конечно же, это будет капитуляция нашей страны, но Китай и Российская Федерация в меньшей степени хотят этого и скорее всего на это не пойдут, поэтому переговоры фактически ничем не закончатся и поскольку Марс входит в знак войны, война и дальше будет продолжаться Марс планета войны, в знаке своей обители вовне война и в ближайшие полтора месяца он будет находиться в этом огнеопасном знаке Поэтому фактически все переговоры, что были в Пекине между Макроном, вернее, между Си Цзиньпинем и канцлером Германии Шольцем, что вот сейчас и там еще прилетал значит, в Пекину еще и, министр иностранных дел Соединенных Штатов Америки, госсекретарь Блинкин тоже была сорвана. Ну, сейчас тоже будут сорваны фактически переговоры о перемирии, о капитуляции Украины. Слова тебе, Господи, что они будут сорваны, потому что нам такое Олимпийское перемирие не нужно, потому что нам нужна победа. А если все будет сейчас сорвано, то будет вынуждены я не знаю там Салливан или уже сама Обама. Я всегда, дорогие друзья, вам говорил, что Украину спасет женщина и вот уже пошли слухи, что, значит, Жена Барака Обама, она же Мишель Обама, пойдет скоро в будущем в президенты и сменит Джубадина на конечной ветке выборов президента Соединенных Штатов Америки. Не исключено, что ей конфронтацию составит Ники Хейли, которая тоже заменит второго старика Трампа, с которого снимут все обвинения, и он спокойно уйдет на пенсию, понимая, что в тюрьме его не будет, но снять с него все вот эти обвинения криминальные могут только в одном случае, если он откажется от выборов в президентской гонке. Поэтому вот, вот такая вот ситуация, то, что касается приезда Сильзенпиня в Париж, значит, это в большей степени свои интересы и интересы Российской Федерации. Влад, когда дайдеш, щи будет сидзіпіня власне відвідувати якісь інші країни найближчим часом? Ну он на, на ковер себе пригласит двойника Владимира Путина себе сейчас в Пекін после а, этой инаугурации, которую говорят уже засняли заранее, а завтра как бы будут показывать по телевидению как бы запись инаугурации фейкового Владимира Путина. Ну и после инаугурации, первая страна, которую он должен посетить, это должна быть самая близкая страна, друг, это, конечно же, Китай, куда он поедет, и где Сизиньпинь будет настаивать, чтобы остался Мишустин премьер-министром? Мы, мы сразу увидим, если Мишустин останется премьер-министром, то Китай имеет мощное влияние на Российскую Федерацию, и тогда она может пойти на перемирие и Олимпийские игры могут состояться без теракта в Париже, если бы будет если бы произведена смена премьер-министра, и особенно если премьер-министром станет Королев, то, значит, Российская Федерация идет своим шагом, и, значит, она не слушается своего северена, да? то есть Васал перестанет слушаться и пойдет в разнос. Но это больше на руку может сыграть именно Украине, потому что у нас решающий 2025 год и чтобы вот по звездам капитуляция, любое перемирие это будет означать капитуляцию Украины в этом году, в 2025 году нас ожидает победа. Влад, очень дякую вам за вичерпну відповіді. Власне, от уже говорили ми сьогодні з вами про а, Трампа. Чи, справ... Чи справді, власне, Трамп розчарувався в деякій мірі в Путіну і змінив свою риторику? Ну, у Трампа просто сейчас идет предвыборная гонка, и, конечно же, когда вообще все будут говорить о том, что это республиканская партия, это мага виновата в срыве поставок значит, вооружения в Украину, конечно же, он не хотел, чтобы проседал его рейтинг, и, конечно, в самый последний момент в свою резиденцию Мара Лака, да, то есть был призван его как бы подопечный, он у нас, значит, спикера Нижней Палаты община Джонсон, он же Марк Джонсон, да, а, ну и дал добро, он проголосовал за этот закон, хотя бы еще и по той причине, что оружейники значит, Соединенных Штатов, а они все голосуют, абсолютно все, за республиканскую партию, просто мечтали об этих заказах, об этих 60-миллиардных заказах, чтобы делать оружие. Поэтому Трамп сдался только по одной причине, что финансово это было выгодно значит, республиканской партии. Ну и практически он уже довел до состояния, я бы так сказал, даже не стояния украинского фронта, который уже начал понемногу даже сыпаться. Поэтому уже более чем вот этот предел уже не виден был. Ну и Белая Луна, конечно, соединилась с Ураном и Юпитером в знаке Украины. Поэтому по-любому, даже если бы не случилась какая-то трагедия в Израиле, да, когда Иран начал стрелять по Ирану, то в любом случае была бы оказана все равно помощь нашей стране. Нам главное продержаться до июня, до июня, месяца, где полностью будет поставка оружия уже Запада. Если мы выдержим, продержимся до этого времени, да, до середины лета, то дальше уже можно четко говорить, что никаких прорывов фронта в сторону Украины не будет. Ну а сейчас, конечно, самый опасный момент – это Час яр, і к сожалению ми можемо його потеряти, но тільки по той причині, що Дональд Трамп і його мага не голосували за этот закон що погода назад. Влад, власне, на рахунок Мішелі Обам загалом наскільки у неї є шанси стати президентом США, і власне як вона може вплинути на Україну? У него хорошие шансы стать президентом Америки только в одном случае, если ее противник, будет Дональд Трамп. Если же Дональд про Трамп сходит значит, с выборов, с гонки, значит, предвыборной, то и вместо него становится Ники Хелли, которая до сих пор суспенда, как бы подвешенная, она не вышла из политической гонки от республиканцев, и она вдруг меняет его то она становится президентом Америки, потому что Плутон символ могущества, власти, масштабности, да, именно у нее в соединении с Солнцем а, в момент рождения, да, и она вот в день своей инаугурации даже может встретить день своего рождения. А Плутон как раз входит а, из Козерога в первый градус Водолея, и вот целый год он будет там находиться, а поэтому, конечно же, будет рокировка. Значить, сразу двох тогда президентів і два старіка уйдуть, і вместо них будуть сражатися дві женщины, де більше шансов, звісно, Ники тіхелі. Дякую вам за відповідь. Власне зараз є інформація на рахунок того, що під Харковом стоїть 50 тисяч окупантів, які готуються йти власне на штурм Харкова. Чи ризикнуть вони, чи підуть, як наразі кажуть зорі та планети? А, ну, Харькова нет никаких шансов, чтобы этот город взяли в ближайшие хотя бы там, полгода. Нет ни единого шанса. Единственное, что они могут там поддавливать наши села какие-то возле Харькова, да, брать какие-то, значит, ПГТ вот мелкие. Но это ни к чему не будет приводить абсолютно. Поэтому харьковчане должны себя спокойно вздохнуть. А самые большие неприятности это вот них будут заканчиваться как раз в мае месяце, подвезут там и ПВО, и Петрио, там, и НАСА, и арести немецкая, да, и все будет отбиваться. И в конечном итоге 50 тысяч это слишком мелкая группировка, чтобы Харьков о чем-то волновался, можно даже так сказать. Чтобы взять Харьков, нужно как минимум 300 тысяч. Ну а мы знаем из разведки США, Британия, а также европейской разведки, что а почему-то у них речь идет о границе с Белоруссией. Харьков не находится на границе с Белоруссией. А вот уже Макрон говорит, что если что, если какие-то попытки выдвижения войск с территории Беларуси, если сама белорусская армия вяжется в войну, то тут же французские войска войдут в Украину. Ну, явный посыл на то, что, скорее всего, враг будет или хотеть летом взять Киев больше большей степени, чем Харьков. А Харьков это больше отвод глаз, это специальная разводка ФСБ, напряжение, вот сейчас Сумы, Харьков возьмем, то есть это наперед, в соцсетях уже такое проявляется, да, на которую, кстати, ведутся наш ГУР, да, вот недавно мы слышали выступление одного из заместителей, значит, главного человека, Буданова, да, в нашей стране, что действительно они там готовят нападение на Харьков. Но, скорее всего, они хотят напасть на Балтийские страны летом, осенью, а также пойти на Киев, потому что, ну, так бы французы бы откровенно не говорили, что они захотят защитить границу именно с Белоруссией в нашей стране и Одессу. Потому что это два города из разведки западных стран, очень четко, конкретно доносится шлейф, что именно эти два города самые главные и ключевые цілі російської армії на ближайший год Влад Путін доручив генштабу провести найближчим часом навчання, під час яких буде здійснено комплекс заходів щодо практичного відпрацювання, підготовки та застосування тактичної ядерної зброї. До чого призведуть ці тренування? Це знову залякування на рахунок ядерки України та світу. Чи дійсно це щось більш глобальніше? Ну, сейчас затмения закончились, коридор затмений был очень сложный, трудный, все эти затмения прошли у нас, да, у нас были в апреле последнее было затмение, а поэтому когда нет затмения, значит, ядерки скорее всего не будет, потому что все ядерные взрывы, в том числе и чернобыльский взрыв, они обычно происходят вблизи затмения. Да? А, ну, а следующие затмения у нас это сентябрь и начало октября, поэтому можно спокойно вздохнуть всем нашим жителям, да где-то до осени никаких ядерных взрывов, тем более тактического, тактических и тем более стратегических взрывов не будет. Тем более по последним данным с Инсайдом договорились между собой Саливан с одной стороны, и с другой стороны Лавров там или значит, и другие люди, которые там находятся в Министерстве иностранных дел Российской Федерации, чтобы бить они друг по другу не будут и будут стремиться к тому, чтобы даже вот какое-то стратегическое оружие значит, контролировать друг друга даже в большей степени. Поэтому, я думаю, в ближайшее время это практически невозможно. Опасность применения тактического ядерного удара, я думаю, раньше осени не возникнет. Дякую. Ну, принаймні, влітку нам ничего не загрожує, і це вже дуже добре. Чи запровадить в Украине обов'язкову військову подготовку для жінок до конца этого года? Могу всех женщин, значит, как-то разочаровать или обрадовать. Ну, многие хотят, наверное, на фронт, но еще больше не хотят служить. В общем, женщины на фронт не будут брать это 100%. Только добровольцы, кто хочет, да, кто хочет туда идти. Либо, наверное, может созреть какой-то закон. Если женщина имеет медицинское образование, то тогда ее могут призывать. Но ну, те, кто не связан никаким образом значит, с врачебной деятельностью, ну, им волноваться вообще не стоит. Поэтому вам конкретно могу сказать, женщина фронт брать не будет, не будут мобилизировать. У нас не Израиль. Очень хорошо. Часто в России есть большой дефицит бензина и десалива через удары украинских беспилотников по НПЗ? Да, в России просто катастрофически, значит, значит, кончается запас нефтегаза, всего вот этого внутреннего бензина, тем более пассивная была недавно. А самый кризис у них будет вообще в августе, вот там где цены бешено скаканут вверх, август-сентябрь месяц, там просто что-то будет неимоверно но они уже НПЗ Беларуси полностью всю, весь, весь бензин, который там производится, просто закупают и берут себе, его. полностью весь белорусский бензин, который только есть. Так хочется сказать, Давайте, дорогие друзья, еще бахнем НПЗ в Беларуси, тем более оно находится прямо на границе с Украиной. Что делать? Да, надо стрелять. Но у нас есть негласный пакт Молотова-Риббентропа, он же Лукашенко-Зеленского, а не нападение друг друга и что ракета не будет лететь со стороны Беларуси, а мы не будем их критическую инфраструктуру разрушать. Поэтому пока война не началась между Беларусью и Украиной, не вошли, войска Макрона, значит все будет нормально и значит, Российская Федерация и дальше будет полностью получать белорусский бензин, который просто спасает на фронте. Только благодаря белорусскому бензину они не имеют какие-то возможности заправлять свои танки, там БТР и так далее. Ну и до слова, вот вы как раз заговорили на рахунок Макрона, властное, что даст он своих солдат в Украину, как раньше он про это говорил? Дорогие друзья, могу вам сказать на сто 100%, 100 решение принято. И не только французские войска будут находиться на территории Украины, особенно в двух регионах. Это Одесский регион, да, и это, конечно же, Чернобыльский лес, вот в направлении Чернобыльского леса. Все, что агломерация от Киева до Луцка, вот это западная Украина, там будет просто огромнейший контингент не только, значит, французских войск, но и польских войск, Балтийских стран войск, там же еще будут румынские войска, там еще будут, кстати, и голландские войска. Наверное, единственное, там не будут войска вермахта, то есть немцев там, скорее всего, не особо будет, потому что Шольц и дальше придерживается своей абсолютно, я бы так сказал, значит, циничной политики, но он уже смеялся прям, наверное, в лицо всей нашей страны, украинцам, а кому мы будем передавать Тауэрсы, да, то есть они недостойны, чтобы мы им передавали Тауэрсы, поэтому и немецких солдат он тоже, наверное, не будет в Украину отправлять, потому что, наверное, тот человек, который больше всего боится, и у кого мелкая душонка, ну, наверное, это Олаф Шульц, он так себя показывает. Ну, а Макрон неожиданно себя начал показывать с другой стороны, но мы пока не видим, значит, больших поставок техники, вооруженной техники из Франции. Да, пока он только говорит языком, мелит, чешет, но пока больших поставок вот оружия из Франции не происходит. Но, тем не менее, это принято, это 100% так и будет. Войска значит, НАТО в составе 100 тысяч войск обязательно будут, если не в этом году, то в 2025 году точно уже будут, особенно после того, как Украина начнет побеждать. Влад, сьогодні сталася техногенна катастрофа в Кропивницькому. Власне, що це було? Це якась була недбалість, чи це все ж таки більше пов'язано із воєнними діями? Ну і власне, чи будуть найближчим часом ще інші техногенні катастрофи в Україні? Ну, От это то диверсія. Диверсія внутрішнього свойства завжди вот, вот как бы, аспект. Тут вот существує, особливо чорна луна. Негативно впливають на цю ситуацію Крипівницькому. Ну я думаю, це просто якийсь то агент Кремля, там или РФ, якому заплатили деньги, учинив дивіться, я би так сказав. І попереду одне із найулюбленіших свят окупантів 9 травня. Що очікувати у цей день Україні? Наскільки будуть масовані обстріли? Чи все ж таки вони будуть святкувати? і Їм буде не до цього. больше большей степени неделя спокойная, такая, из стороны, значит, орков больших, значит, напряжений на нас не будет, но как только их празднество закончится, то где-то после 10 мая они опять начнут, наверное, страшить нашу страну, поэтому вот как раз 7, 8, 9, 10 число более-менее спокойно для нашей страны. но очень може бути быть для их страны, і може сьогодні все що угодно. Так що э, и будем смотреть будемо неожиданные события в Российской Федерации. Федерації. Можливо, ви можете анонсувати, які передбачити якісь, якісь э, э, цікаві епізоди, які ми можемо спостерігати в цей день. Можливо, там кримський міст буде втомленим, або якісь інші мости? Ну я вже анонсировал на своєму каналі. Влад Рос, підписуйтесь на мой канал. в Латросском Еврея, это мой сайт, заказывайте натальные с карты годовые соляры. Я уже анонсировал как раз именно 7, 8, 9, 10 числа. Это самый такой уязвимый период для Крымского моста, в том числе. Но это не, не, един, не единый сюрприз. Мы еще должны смотреть, а что может происходить в Мурманске, а что может происходить на Урале, а, да, и что будет происходить в Москве. Да. Самые интересные факты, Посмотреть.